Так, ну что, значит, напомню, у меня стучал левый цилиндр, и когда с места трогаешься на горячую, с левого цилиндра именно валит дым прям с старта. Потом вроде как прекращается, и стук в районе головки. Я же несколько раз разбирал, вот, изначально, но потом как бы головы у меня не было подменной. Ничего не выявил, значит, решил поездить немножко, чтобы понять причину. Сейчас скрыл, проехал, наверное, порядка 600 километров, где-то 650 там, с копейкой. Значит, что вижу? Огромный нагар на поршне за 600 километров. По самому поршню прорывов вроде как нет. Вот здесь вот почему-то тоже юбка какая-то в каком-то нагаре. Значит, здесь смотрим. В камере сгорания охрененный просто нагар на выпуске. Прям это видно на впуске. Не такой большой, на выпуске он охрененно большой. Свечка вся в масле, тоже в нагаре. Ну и камера сгорания вся в нагаре. Значит, есть предположение, что идет прорыв газов по направляющей втулке. То есть где-то в посадочном месте трещина и хреначит картерные газы. Короче говоря, идет прорыв. И все во впуск засасывает, высасывает там. Короче, своей жизнью живет. Вот, головку я поменял, сделаю уже готово. У меня заказал хорошие импортные клапана. Поставил. Короче, лежит она сейчас. Я это все чищу, отмываю. Ставлю, смотрим, потом отпишусь. Значит, что касается поршней. Поршня Таганрог. Ну, как мне сказали, таганрогские. Короче говоря, наши российские. Там были недорогие, 1000 с копейкой, 1500, по-моему, два поршня. Не рекомендую ставить, говно редкостное. Значит, в чем их болячка и проблема? Делал тепловой зазор 1/10. Ну, больше, наверное, не надо. Меньше тоже на воздушнике, по крайней мере, на наших оппозитах. Тоже не надо. Вообще по коту от 8 до... От 0,8 до 1/10. От 8 соток, точнее, до 1/10. При нагревании, допустим, когда идешь чуть выше среднего, расширение поршней очень большое, и получается прихват их к цилиндру. То есть едешь чуть выше среднего обороты, где-то что-то начинаешь чуть газануть, особенно когда долго едешь, чувствуешь, что начинает теряться тяга, и все, и мотор просто клинит. 5 минут стоишь, дальше поехал. В результате этого, значит, появились легкие задиры. Ну, не критичные они, но легкие есть. Вот, и вот такая вот ерунда. Короче, лучше не экономьте. Поставьте уже какую-нибудь автотехнологию. Это того стоит, тем более, если будете ездить долго и далеко. Так, другой момент. По резинотехническим изделиям. Значит, тоже китайское это нахрен говно задолбало. Вот она прокладка. Значит, ставилась она всего 2 раза. 2-3 раза. Новая покупал весной. Ну, то есть, если присмотреться, она уже вся прела. Тут просто, наверное, камера не передаст. Уже, короче говоря, вот здесь вот везде прелости идут. И плюс она вот так вот порвалась. Я думаю, откуда мне масло сочится? Вроде все поджато. И прокладки, точнее, уплотнители штанг. Такая же ерунда. Тоже весенняя тема. Все новое оставил. Такое вот говно нам втюхивает, ребята. Печалька, что делать. Ну вот так как-то. Поставлю голову, потом скину видео, как работает. Она, не она, помогло, не помогло. Самому интересно. Все, пока.